Привет, это вторая часть прошлого видео, где я обещал на 4 лайка, я сниму продолжение. И вот оно пришло, и мы добываем маску рыбака. Погнали! Вот мы ждем, пока приедет лифт. 4 рыбы в Алане я уже показывал в прошлом ролике. Так что пересмотрите его и посмотрите, где они находились. А 5-я, сейчас я вам покажу. Давайте используем кирку, без разницы уже. Все. Чтобы побыстрее было. Так, ждем. Все, бежим сюда. Как хорошо, что он не может догнать меня. Делаем так. И вот здесь вот наша последняя рыба в Алане. Все, берем ее и проходим игру. Ну, проходим эту главу. 4 минут 59. Переходим к другой голове. Глава Эмили. Здесь у нас будет тоже 5 рыб. В каждой голове по 5 рыб. Сейчас ищем здесь. Код я помню. И сейчас я вам покажу, где находятся 2 рыбы. Раз рыба. 2 рыба. Идем сюда пока что. Все. Закрываем. Нашу колоду снова уже не обязательно. Собираем лед пока что. Сейчас ждем. Так, если у нас есть ведро, есть. Так, да потом наберем. У нас сегодня есть спидран. Так. Быстро. Здесь у нас 3-я рыба. Все. Дойдемся, пока он договорит. Все, он ушел. Теперь давайте посмотрим, где следующая рыба. 4-я. Возле маньяка, то есть возле печки. В его комнате возле печки. И вот здесь у нас финальная рыба, ребят. Вот она, 5-я. Собрали все. Переходим к другой главе. Юджин. Но здесь особо легко найти рыбы. Ну, а кто не знает, сейчас я покажу. 1-я рыба. Возле Юджина. Ну, где мы спавнимся. Поворачиваем сюда, и здесь будет у нас рыбка. 2-я рыба. Сейчас найдем. Так, пока что... А вот 2-я рыба возле собаки, но мы ее заберем потом. 3-ю рыбу я скоро покажу. Так, собираем ключик. Ждем, пока отсчет закончится, и он говорит. Так, вот он и уходит. Давай, давай, кыш. Все. Он ушел. Теперь можно открывать эту дверь. Открываем. И вот у нас 3-я рыба. Забираем. Она в холодильнике. Так. Включаем здесь свет и узнаем код. И у нас код 496. Вводим и получаем. Что получаем? И получаем кусачки. Окей. Открываем ящик. Берем метлу. Сейчас надо сначала выключить здесь свет, а то он заподозрит. Открываем и сразу убираем. Так. Берем гаечный ключ. Хотя это не похоже на гаечный ключ, но ладно. Так, быстро здесь все делаем. Забираем смазку. Теперь бежим. Вроде бы там я выключу свет. Вернемся, пока он договорит. Так, вот он и уходит. Все, он ушел. Идем открывать клетку. Все, смазываем ее. И она падает. Здесь у нас ключик. Поднимаем. Поднимайся.
Все. Все, бежим теперь в другой комнате, и там будет у нас снова же рыба. Так, идем. Открываем. Так, здесь у нас рыба. Забираем стул быстро. Лампочку забираем. Быстро, быстро, быстро. Закрываем. Все. Вот мы и собрали 4-ю рыбу. Теперь нам надо найти 5-ю. Вернемся, пока он договорит. Вот он снова же уходит. Все. Теперь идемте открывать эту дверь. Все. Открываем. Ага. Все, забрали ключи. Быстро вкручиваем лампочку. Быстрее, быстрее, быстрее. Все, бежим теперь. Бежим, пока маньяк нас не спалил. Все. Собака, ни слова ему. Все, открыли. Вернемся, пока он договорит. Все, он ушел. Открываем ящик, и у нас здесь деревянная рукоятка для топора. Так. Берем топор. Сейчас все. Идем разламывать дверь. Бедный маньяк. Так, ладно. Так, здесь у нас должно что-то... Угу. Ключ, ручка от электрощитка. Подожди, а я там выключу. Хватило времени, теперь бежим. Бежим в клетку быстрее. Все. Вернемся, пока он договорит. Все, он ушел. Теперь идемте там разламывать вазу. Реально бедный маньяк, мы ему сейчас все разломим. Так, рыбы пока что нет. И тут нету. Рыба, ты где? О, отвертку нашел. Так, ладно. Ломаем вазу. У нас здесь должен магнит быть. Угу. Теперь бежим нафиг отсюда. Подожди, здесь что-то есть? Есть, повезло. Закрываем. И бежим обратно. Все. Так, погнали дальше. Так. Идем сюда. Открываем. Так, получаем штопор. Я говорю, получаем штопор. Все. Так. Теперь скачиваем воду из бачка и получаем... Что получаем? Получаем металлическую рукоятку. Окей. Все. Скрываем за собой. Там я выключу. Выключу, все. Где нет рыбы. Ставим магнит. И это будет у нас там ключик от чемодана. Так, где же 5-я у нас? Где же 5-я? Ищем 5-ю рыбу. Окей. Не, ну все мы сделали. Я не нашел 5-ю рыбу. Но постараюсь сейчас найти где-нибудь. Но я уже все сделал. Ребят, сейчас посмотрю я в YouTube, где найти 5-ю рыбу. Так что скоро увидимся. Все, ребят, я посмотрел, где последняя рыба. Спасибо челу. Ссылку на его канал оставлю в комментариях. И вот наша последняя рыбка, ребят. Сейчас я, конечно, вот здесь вот заберу эту рыбу. Да. Моя нога! Сейчас быстрее, быстрее. Как-нибудь... Не успею, наверное. Почему? Почему не забирается? А что за розыгрыш? Подожди.
Все. Бежим, бежим, бежим. Стань, собака. Блин, я попался. Ну ладно, ребят, зато вы узнали, где все 5 рыб в главе Юджин, а мы погнали в другую главу. Первая рыба в главе Адель в этом зеленом ящике. Вот. Забираем ее. Ну-ка, в холодильнике есть? В холодильнике у нас ничего. Ну, я зато знаю, что вторая рыба находится у Адель. Ну, заберем мы ее попозже. А сейчас пока что мы увидимся на другой рыбе. Я вам покажу ее. Пока. А вот уже, как я только поставил видео на паузу, уже здесь рыба. Забираем. И нам осталось 3 рыбы всего лишь. Так. Смываем воду вантузом и получаем вентиль. Ладно, вернемся на другой рыбе, когда я найду 4-ю уже. Погнали. И как только я нашумел, здесь я еще одну рыбу нашел. Ребят, подбираем. Под столом она. А, блин. Прости, Адель. Блин, но мы переходим к другой рыбе. И вот у нас 5-я рыба в комнате маньяка. Нам надо найти красный ключ. И под этим одеялом нас будет ждать 5-я рыба. Вот мы и добыли 4 рыбы. Осталась 5-я. Сейчас мы... Надо подставить Адель. Да, я не хотел, но придется. Так, переведем часы. Все, и мы соберем 5-ю рыбу, и все, ребят, мы получили. Давайте съедим радужные колечки. Уже без разницы, потому что нам надо поставить Адель и забрать рыбу, и все, мы получим скин маньяка. Ой, блин, рыбака. Погнали. Самое главное не затупить в последний момент. Прости, Адель, ну так надо. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Закрываем. Ах ты подлец! Сам ты подлец, ё-моё. На, получай. Задохнись там. Прости, Адель. Быстрей. Забираем. Сори. Получена маска маньяка. Все, ребят. Мы получили маску маньяка. Теперь вы знаете, как получить маску маньяка. Но знаете, если вы так будете делать, то вы, наверное, проиграете сразу. Как и я. Ну, всем пока.